Вновь на глянце воды, вновь на глянце воды отражает река. Три далеких звезды, три далеких звезды, или три огонька, и крадут мой покой, и тревожат меня те огни за рекой. Три далеких огня, я гляжу на огни, я гляжу на огни, так что больно глаза. Все не гаснут они, нет, не гаснут они. Что же все-таки там, может, правды страна, где ни в чем не солгу, жаль тогда, что она на другом берегу. Может, правды страна, где ни в чем не солгу, жаль тогда, что она на другом берегу. Может, ждут меня те, может, ждут меня те, перед кем я в долгу. И костры в темноте, костры в темноте жгут на том берегу. Или искры из труб, или огни папирос, но на краешке губ застывает вопрос. Я его не задам, я его не задам, я спросить не могу. Не слыхать меня там, не слыхать меня там, на другом берегу. Я уйду, но опять через тысячу лет будет кто-то искать тем вопросом ответ. К той поре, может, я, к той поре, может, я свой костер разожгу. Вспыхнет новый огонь, будет новый маяк там, на том берегу. Разгадки рассвет стал подобен врагу. Мне не нужен ответ, что на том берегу. Одна из самых давних моих песен. На Грушинском фестивале однажды встретил свою знакомую, эту еще давно не видел. И, значит, Лена, привет. Она идет с молодым человеком. Говорит, Сереж, познакомься. Это, говорит, мой хороший знакомый, скрипач с абсолютным слухом, Витя. И я ему говорю, Витя, ну как тебе здесь? Он мне говорит, ужасно. Я думаю, господи, Ленке вижу хорошо, мне тоже замечательно. Чего-то ему ужасно-то. А он мне и говорит, почему, говорю, ведь ужасно? Он говорит, у всех гитары расстроены. Вот я забыл сказать фразу, которую я обычно все свои выступления предваряю, которой. Это «Господ с абсолютным слухом, прошу потерпеть». Вообще, я считаю, что авторская песня. Это расстроенная гитара, отсутствие голоса. И, в общем-то, слова забываемые и перепутываемые. В общем-то, если одна из этих категорий присутствует, нормальная авторская песня. Конечно, сейчас все это уходит в другую сторону. Я даже не пытаюсь тянуться за этим, поскольку образование у меня подъездное. И вот. Но я просто люблю петь. И песни все свои, которые я пою, я их сам придумываю. И придумываю в первую очередь для себя. Но если это кому-то попадает в душевный такт, то, понимаете, охотник счастлив. Я знаю, что есть люди, которые знают мою песню, мне это самому нравится, честное слово. Я вообще себя люблю. Ладно.